вітання, з вами програма «Життєві історії та її ведучий Василь Звірів. Англійський футбольний менеджер Біл Шенклі говорив: дехто вважає, що футбол це справа життя і смерті. Вони помиляються. Футбол це набагато важливіше. Сьогодні у програмі людина, для якої футбол став сенсом життя. Один із кращих футболістів в історії України Владислав Ващук. Який він, Влад Ващук? Не знаю. О себе я ничего не могу рассказать. Это могут рассказать те люди, которые рядом находятся, которые наблюдают или не наблюдают, я не знаю. Что для вас футбол? Футбол это было раньше, я зарабатывал за счет футбола, а на сегодняшний момент это просто удовольствие, хобби, возможность реализовать, например, там, планы какие-то, свои идеи, связанные с детским футболом. Вы на сегодняшний день абсолютно пока еще не повязаны с футболом? Нет, вообще не связан с футболом. А не мое желание попрацювать, например, там, тренером? Нет, тренером нет желания. Почему? Ну, как-то нету. Наигрался. Лицензия тренера есть, а мне даже было предложение о том, что продлить лицензию тренера, я не захотел. Я не увидел в этом, что это мое будущее. Здесь сколько лет вы себя помните о футболе? Ну, наверное, с детства, с раннего детства. Когда мама еще там я не знаю, там года два мы гуляли в зоопарке, и на черепаху я сказал, что это мячик. Но это э, мамины воспоминания, поэтому я этого, конечно, не помню. Ну, как бы с детства. У меня папа увлекался футболом, и, наверное, скорее всего, благодаря ему у меня такая техника э, владения мячом. Сколько вам было уроков, когда вы пришли в секцию? Шесть с половиной. Это было больше ваше желание, или так тату настоял? Нет, ну это с, с отцом, у него желание было большое. Естественно, оно трансформировалось ко мне. И я, соответственно, <laughs> пришел, потому что папа привел, я пришел, но ну, мне это нравится, нравилось футбол. Это же не было такое желание, да, желал я играть в футбол, но сказать о том, что я был футболистом, этого никто не может сказать. Меня тренер поставил нападающим. А поставил уже со временем в оборону, только когда я начал часто бегать назад, защищать ворота и бежать вперед. А так как меня не хватало туда, ну, вперед-назад, он мне поставил в оборону, ну, и чтобы я от обороны действовал вперед. Когда вы зрозуміли, что футбол станет просто, скажем, частью вашего життя? Не задумывался никогда не знаю. Я любил играть в футбол, а тут еще... Когда вырос, еще за это деньги платят, я даже не ожидал, оказывается, так бывает. Это сейчас повернулось, все перевернулось по-другому. Уже родители говорят, иди туда, потому что там много денег платят, поэтому надо играть. Он уже не хочет играть, а ему говорит, мама, надо, ты посмотри, как ездят они на машинах, надо идти туда, иди учись играть в футбол. Ребенок приходит, постоял там футбольная Это, тренировка закончилась, он уже думает, когда уже домой приду. То есть есть такие семьи. А я вообще играл и понимал футбол, анализировал. Мне никто не подсказывал, я анализировал. Папа говорил, там, как многие говорят, там, веточка, подпрыгнуть ее, надо головой ударить. Ну, когда шли куда-то. То есть такая игра была. Тоді тогда не задумывалась над тем, что это может стать профессией? Нет. А кем вы тоді тогда в детстве мріяли быть? Да я что-то помню. Не помню. Ну, Денна, конечно. Вы задаете вопросы, которые отвечают все. Например, как вы в детстве? Я не помню. А надо помнить? Ну, мне кажется, что детство запоминается на все жизнь. Нет, не факт. Много, может быть, было вещей, которые связаны там течение той есть детство, есть да, более зрелый возраст. Был период очень насыщенный. И все держать в памяти невозможно. То есть ты помнишь детство, там, счастливо, класс, вообще здорово. Там бегал, играл в футбол во дворе, там поле, там папа звал с собой. Играл со взрослыми. Меня всегда брали взрослые. Еще на тот момент даже не знал о том, что взрослые это были на районе авторитеты. Я этого не знал. Но ну, я играл с, с ними. Они ко мне подходили возле школы, там здоровались. Я же не знал, что одноклассники смотрят и уважительно ко мне относились. А мне, я что, я в футбол пришел, поиграл. И все. То есть я уже на тот момент показывал какую-то игру дворовую, дворовую более-менее приличную, скажем так. Вы не одразу потрапили до Динамовской школы? Нет, я в СКА Киев начинал. А как вы потрапили до Динамо? Расформировали спортивный клуб Армии где-то седьмой класс и Сергеенко Анатолий Петрович меня направил Крушинка ну переговорил и меня направил туда о том что здесь расформируется, возьмите игрока я конечно ну Динамо сразу я немножко растерялся но, наверное или характер или что но с первой тренировки я уже как был Я вже показывал, что я буду здесь играть. Пам'ятаєте той день, коли ви вперше вийшли в основному складі головної команди? ДНР? В основному с да, з Буковину вышел. Ми выиграли, по-моему, три Я вийшов на 15 минут. Тренер был Фоменко Михаил Иванович. Я вийшов переднім защитником. Я помню, я угловой заработал, у чужих ворот там ребята там поддержали. Ну, вот. Ну, мне было 18 лет, было все замечательно. После того ваша карьера и шла. Следующая игра, э, игра была на выезде. Мы, мы играли, не помню с кем, но я уже играл весь второй тайм. Потом я играл уже в основном составе, ну и постепенно я... При САБа я сел опять на лавку. Вот как только приходил САБа, я садился на лавку. Почему? Не знаю. Он не видел во мне игрока. Я всегда сидел на лавке. Как бы я ни играл, я все равно буду сидеть на лавке запасной. Он меня даже не отпускал за дубль играть. Меня на тот момент спасало то, что я... меня приглашали в сборную олимпийскую, и я играл за олимпийскую сборную. Но там я играл в основном в составе, как ни странно. Я даже там не думал о том, что я там буду сидеть на лавке. Нет, я там играл сразу в основном в составе. Ситуація помінялася, коли Динамо знову почали в Лобановській. Ну, Саба нас пугало в тому, що сейчас прийде Лобановський, он вам, вам дасть. А ми думали о том, що когда прийде Лобановський, щоб він нам дало, щоб ми вже успокоились. Ну, нам, нам вже всім пора закачувати футбол. І ми, плавно, ті ж люди при Лобановському стали е, более-менее играть в футбол, як то получилось. Кажуть, що Лобановський був дуже жорстким, це правда? Не знаю, может, для кого-то жесткий, жесткий, там, еще какой-то, я не знаю, я видел человека, который глыба, психолог, и он умел разговаривать, держал интонацию, он не повышал голос. Если он повышал голос, то это приравнивается к нам, это как, как будто мы орем. То есть, если он повышал, это очень серьезный момент. Но когда он улыбался, как мы говорили, все 32 зуба, то есть, это было все, все, вся команда, знаешь, счастлива. Тренирования про него были очень вынужденными. Да, мы, мне, мне показалось за полтора года или за год мы пробежали все, что можно и нельзя. Я даже не знал, что такое, что мы столько можем пробежать на самом деле. И там у, вс, у всех, кого до этого, на, на кого ставки до этого не делались, все бежали, доказывали свою пропригодность о том, что все хотели там было 25-24 человека, нас все хотели быть основными игроками. На тот момент он сказал, у меня нету состава, у меня нету вы вот все претендуете на место в основном составе. И тогда формировалась команда. Индивидуальное мастерство, куда мы можем все говорить, сколько угодно, рассказывать, но без индивидуального мастерства ничего не может быть. Поэтому рост индивидуального мастерства, он необходим. А как, оно, как развивается индивидуальное мастерство? Ну, если идет прессинг по всему полю, если накрывает момент приема мяча, то быстрота мышления, быстрота реакции должна быть. Значит, люди должны правильное решение принимать в этих условиях. Индивидуальное мастерство – это не взял мяч и обвел пол команды. Да, это тоже индивидуальное мастерство. Индивидуальное мастерство – это проявление, принятие правильных решений в сложных экстремальных ситуациях. 12-15 человек, то есть они формировались кто основной состав, кто не основной, кто э, в запасе, но он может в любой момент выйти. Это все формировалось на глазах наших, и мы видели, наши лица снимали, э, вот, ну, незаметно снимали для того, чтобы как мы умеем терпеть. Ему надо было разобраться в каждом человеке. То есть у него не было любимчиков? Может, кого-то он больше как бы любил или верил, да? Вот ты, например, в себя уже не веришь, ты не можешь, а он тебя ставил. Это не из-за того, что он там, ты любимчик, не любим. Он понимал, что ты можешь больше из себя вытащить. Он верил в человека. Он понимал, ты в себя не веришь, а он в тебя верил. Вот так же самое, как я своему сыну говорю, я в тебя верю. И у тебя все получится. И он, у меня получается. Он в себя не верит. Я вот пытаюсь... Каждый раз переубедить его в том, чтобы он в себя верил. Так же самое и нам надо было. Буливальники с стажем помнят такого тренера радянского, как Анатолий Бешевич. Колись він сказав про Лобановського, що його команди тримаються на фармакології. Це правда? Ну, на той момент, якби как бы, всі починали скатити. Приїжджали к нам на тренування, писали, записували тренувальний процес. Ну, багато... Многие... Забывают о том, что кроме тренировочного процесса нужно общаться с каждым из игроков. Надо общаться в коллективе, надо им рассказывать. Должно быть общение. Да? Э, был э, такой замечательный э, тренер Пузоч, да, который умел э, маневрировать. Он работал вот это какой-то баланс сделал, да, то есть мы, он увидел, что мы задыхаемся, ну нам тяжело, он паузу давал, что-то рассказывал, за счет этого мы отдыхали и у нас была какая-то мотивация больше, мы могли больше дать. И он это видел, он балансировал. Ну, естественно, это когда взаимодействуют два тренера, один сказал так делать, а другой говорит, окей, мы так только будем делать, но сейчас пауза, потом, ну, он умел э, варьировать. И ему это нравилось, оно передавалось нам, мы с большим желанием делали все тренировочные моменты, ну, упражнения, я не знаю, там, ну все делали. Лобановский слепил очень дуже достойную команду. Он просто подобрал людей, которые друг к другу подходят по характеру, по, подходят по. Э, э, мы поняли, что мы лидер определенных играх и мы можем дать больше и он просто подобрал из того что кто был тогда не было не купи этого игрока купи этого игрока не было такого пришел и с этим грубо говоря материалом работаешь у тебя вариантов нет вот так он и работал и получилась команда звезда он сразу говорил я буду делать команду звезду мы немножко на тот момент Э, не понимали, что это такое, а кто у нас звезды <laughs> будут. Но он сказал, что команда «Звезда». Ну, так оно и получилось. Он изначально говорил о том, что мы будем выигрывать. И он как будто знал уже наперед. И говорил о том, что неважно, против кого играть. Бавария, Барселона вы будете выходить играть. И спокойно. И самый главный момент – это я и сына учу 15 минут переживания после поражения или 15 минут радости после победы, уже следующая игра. Почему тогда Динамо проиграл «Баварию»? Ну, наверное, стечение обстоятельств, ошибки, ошибки, которые нельзя делать. Ты ошибся, все, тебя взяли холодной головой и все. То есть команда Бавария была поопытнее нас. Ну, я помню, что тогда, даже после игры, когда вы сыграли игру в Киеве 3-3, тогда кто и вас обвиняли в том, что сказали, -то что один гол «Динамо» пропустило как раз под Ващука, когда, если не помню, «Янкер» забил. Вы играли против «Янкера»? Нет. Ну а как вы можете судить из-за из меня? Ну вы станьте, я с ним как раз столкнулся, когда мы играли с «Баварией». Он же наглый и, грубо говоря, футбол иногда грязным бывает, но редко справедливым. Скажем так, игра была там, и локоть прошелся, он хотел нос мне сломать ну, я валяюсь, и за счет этого нету офсайда и поразить ворота. Ну, и я этот момент запомнил. И во втором тайме был мяч ничейный, но мне было без разницы, в кого этот мяч. Мне надо было выбить из колеи янкера. Вот я врезался в него, так мяч. Летели он на мяч, а я же в него. И был такой стык, грубо говоря. Ну, вдвоем лежали, но я увидел, что он лежит, мне уже легче стало. Но когда я встал, у меня половина, ну, вся половина была такая, не менее, говоря. Ну, Но, тем не менее, расходился. А что касается Янкера, ну, большой, здоровый. Сказать о том, что из-за меня, так ну, Квартиан сказал, что из-за меня, когда я играл в Луцке, из-за меня 12 очков потеряли. Я говорю, если бы у нас было 12 очков, мы бы опережали Шахтер. На первом месте мы всех опережали, стали бы чемпионами. Говорит, Влад, тебе тяжело доказать. Я говорю, ну, я не знаю, но как-то так получается. Поэтому сказать, что из-за меня в, люб... э... в каждой игре это можно сказать. Ну, я же в обороне играю, я же не нападающий. А если нападающий не забивает, он виноват? У період найвищих досягнень київських динамівців, що припав на кінець 90-х років минулого століття, Владислава Ващука і Олександра Головка називали найкращою парою центральних захисників у Європі. Вами цікавилися деякі західні клуби, це правда? Мною інтересувалася Боруся Дортман і пропонувала деньги. І також Монако. Вони пропонували таку-то суму, а на мільйон мене одразу опа цифра. Ну как-то так было. На самом деле команда Динамо это инструмент для достижения власти. Вам не было то, что вас даже не поставили, туте, ну вам даже не сказали, что вам интересовались и Боруссия, и Монако. Ну конечно мне неприятно. Я бы уехал, я стал бы чемпионом Германии. Я понимал о том, что я в Германии, э, э, ну это же футбол, э, э, игра, которая подвластна многим. Язык один и тот же и уровень мой бы рос. Конечно, это уровень совсем другого футбола. Конечно, мне было бы интересно уехать. Потому что внутренний чемпионат Украины был очень слаб. А играть все время в Лиге чемпионов и играть тут же, проваливаться в чемпионате Украины, надо было этот баланс держать. Поэтому у нас были тяжелые тренировки между чемпионатом Украины и Лигой чемпионов. Для того, чтобы мы были на одном уровне в Лиге чемпионов. Поэтому мы провалились в Баварии, мы проваливались в каких-то отборочных циклах. Из-за того, что все время мы проседали именно в чемпионате Украины. Потому что команды против нас выходили, они слабее намного. Там уровень другой. Почему я говорю, Бавария была э, опытнее нас? Потому что они играли на этом уровне. Им не надо бы тренироваться, у них уровень этот был. А нам надо было все время э, быть в э, таком. Мотивація в напряженні знаєте, як струна. Все время быть як струна. Іноді она парвє у 2003 році трапився скандал, пов'язаний з переходом Владислава Ващука до лав московського Спартака. Несподівано для всіх захисник перейшов до команди, яка у радянські часи вважалася найпринциповішим суперником київських динамівців. Я це не того, що там э, я пригласили. Там, грубо говоря, к врагам, там, Динамо, я оценивал то, что я буду играть. Я уже не нужен был Динамо. А у меня была операция, крестообразная связка. Я восстанавливался, Ну, я не нужен был. Это много чего можно сказать, но это пусть останется между нами тем, с тем, что я не нужен просто клубу был на тот момент. Только я начал переходить, я уже оказался нужен. У Спартаку вы провели тоже не очень много. Вы, если не помню, там сезон відіграли. Да, там э, очень сложно, потому что восстановление. Восстановление после такой травмы ты можешь играть там полгода, пока ты выйдешь на свой уровень, скажем так. Ну и было там череда каких-то моментов, связанных там и с игровыми, и не с игровыми э, моментами. В Спартаке не все сложилось так, как хотелось. После того, как вы э, пожалуй в Спартаку, у вас, скажем так, были певні перемоги и с немецкими и голландскими клубами, если не помню. Я был в Финурт, Голландия, там я не подошел, я тренировался, говорит, по технике проблем нету, но маленького роста. У них был стереотип высокого защитника. А так как я не метр девяносто а пять, то я не подходил. Им главное, чтобы он играл вверху, нормально. Внизу им можно было не играть, выбивать. Потом я оказался в Мансе, в Германии с клопой, тренер, который борется сейчас в Ливерпуле. Вот я был в Мансе. Команда молодая, только вышли в высшую лигу. Они купили игрока, который Вердер, э, они продали, и купили его назад, и у них, ну, грубо говоря, бюджета не было. Они просто со мной не смогли договориться о сумме. Хотя я на тот момент немного просил, мне надо было просто на какой-то период, на год. И дальше я понимал, что я все равно преодолею трудности, я буду основным. Ну, может быть, и лучше контракт подпишу. У Европе не склалося. Вам довелось повернуться до Украины. Да. Почему вы пришли до Черноморца? Я отдыхал в Одессе, сделали предложение, условия меня вообще не порадовали. Мне дали квартиру, играли бесплатно, я играл бесплатно за квартиру, грубо говоря, деньги нужны за счет премиальных. То есть поэтому я каждую игру всех э, наравил о том, что задача выиграть, побеждать. Ну так получилось, что мы заняли третье место. Я даже сам не ожидал. Я не смотрел. Мне все равно было, мне играть надо было. И все. То есть получилось, что мы заняли бронзу. Владислав Ващук один із кращих захисників в історії українського футболу. Він дев'ятиразовий чемпіон України, шестиразовий володар Кубку країни, учасник півфіналу Ліги Чемпіонів 99-го року, учасник фінальної частини чемпіонату світу 2006-го року. За збірну провів 63 матчі. Давайте згадаємо 2006 рік. Чемпіонат світу з футболу. Які у вас спогади про цей чемпіонат? Очень долго готовились, переживал, там и нога побаливала, но тем не менее вошел в основной состав, первая игра с Испанией неудачная, красная карточка. Проиграли 4-0. В целом мне показалось, что мы могли достичь больше. У нас задача была выйти из подгруппы, а возможно, у нас просто достойный выступить. То есть никто не думал о том, что мы выйдем когда мы вышли, были все счастливы. Испания раньше нас уехала. Она у нас выиграла, но уехала раньше нас. Мы задержались немножко. Как вы ставите сюда понять, фартовый стадион, фартовое место, фартовые вболевальники? Фартовые ворота, да. На Олимпийском меняли много раз ворота. Привезите те старые ворота, которые когда-то стояли. А где они находятся? Ищите. Ну и нашли там ворота, поставили. То есть это я? Это есть, есть такой стереотип, есть о том, чтобы не взять на борт самолета, не брать на борт самолета женщину, там кто-то зашел в раздевалку не тот, кто-то еще, ну какие-то есть стереотипы, но уже их меньше, больше это внутри команды, у каждого человека в отдельности, кто-то попрыгал. Кто-то одевает ту же футболку, кто-то еще что-то меняет. А у вас: были какие-то прикметы? Я не разговаривал в день игры по телефону вообще не разговаривал. Это потом я уже разговаривал только с мужчиной там брат позвонил, там папа позвонил, это да. А так ни с кем не разговаривал. Я считаю, это отвлекает, нету настроения на игру, ты не думаешь об игре и все остальное. Ну, если женщина наберет, это, знаешь, значит что-то где-то не так, где это найти, где то ну, Какая-то проблемка сразу возникла. Цивільний шлюб ресторатора Маргарити Січкар і футболіста Владислава Ващука, тривав 9 років. У 2009-му вони одружились. Через три роки їхнє розлучення стало повною несподіванкою, адже їхня пара вважалася однією з найміцніших серед українських селебритіс. За роки спільного життя у них народились син Віталій і донька Василіса. Ваши дети э, как-то собираются повязать свое своей с спортом? Ну, Василиса мне вчера сказала, что она будет художницей, ей нравится рисовать. Сын занимается футболом. Когда у него была травма, я его отправил, ну, по желанию. Ему нравилась музыка, научиться на пути диджейском э, поиграть. Как у вас на сегодня складываются э, стосунки с колышней дружиной? Она мать моих детей, я общаюсь только с детьми. А, ну Если есть какой-то вопрос, я она мне набирает, я реагирую. Окрим спорта, вот на сегодняшний день, что вас текает? Э, Какие у вас есть хобби, уподобания? Мне больше э, нравится это привлекать инвестиции для развития детского направления. Почему я хочу развивать детский спорт? Да? Потому что философия того, чтобы дети были приспособлены к жизни. Спорт заканчивается. А вот по окончании спорта, грубо говоря, цели у, у детей, они уже взрослые становятся, цели нет, цель пропадает. Вот у меня не было цели. Я закончил футбол, у меня цель. Я не понимаю, чем мне заниматься. Я хотел, когда я играл в футбол, я хотел достигать, побеждать, побеждать, выиграть Лигу чемпионов, выиграть там, выиграть там. Да? Закончил в футбол играть. Какая цель? Цели нет. Надо что-то достичь. А что ты умеешь там? Ну и вот пришлось разбираться. Сегодня я также, когда звонят спортсмены, могу посоветовать. Могу помочь. Чего вы напишите ну это у людей? Порядочность ответственность за свои сказанные слова. А чего вы не смогли попростить простить людям? Предательство, необязательность. У вас есть певное життя выгасло, девиз? Я знаю, что такое гасло. Ну, Это в Краевке, как-то пришли в как во Львове, в мне кажется, ну, ребята меня, футболисты, ты вперед. Я говорю, чего? Все, ты первый Винка же. гасло я говорю огонь какой огонь москаль проходи <свят> <Такой>. <свят> я говорю а эти смеются потому что они даже вообще этого не знали поэтому я знаю что такое девиз ну на самом деле развиваться развиваться не останавливаться двигаться вперед Один із відомих футбольних тренерів сучасності Рафаель Бенітес одного разу сказав: перш ніж засуджувати гравця, візьми його взуття, пройди його шлях, відчуй його біль, скуштуй його сльози, наткнись на кожний камінь, об який він спотикнувся, відчуй ненависть болівальників і переживи критику. І лише тоді говори про те. Що ти знаєш, як грати у футбол? З вами були програми «Життєві історії та її ведучий Василь Звірєв. І сьогодні моїм співрозмовником став один із найвідоміших футболістів за всю історію України Владислав Ващук. Дякую за участь у програмі. Спасибо. Побачимось.